Мне очень нравятся такие кашемировые водолазки, они теплые, уютные, они прилично выглядят на встрече в зуме. Я могу, если очень нужно, добавить к водолазке небольшие аксессуары. А брюки мне они очень нравятся, они на резинке, они свободные, они вообще никак не сковывают движение. В то же время у них классный силуэт, они такие струящиеся, длинные. На улице я, может быть, в таких длинных брюках не выйду, а дома я чувствую себя в этом очень как-то достойно и классно. И меховые шлепки тоже теплые. Для меня очень важно, честно говоря, чтобы ноги были в тепле, голова в холоде. И этот лук я горячо рекомендую.